13장 1절에서 9절 말씀입니다. С 1 по 9 стихи. 마태복음 13장 1절에서 9절. Матвея 13 глава, с 1 по 9 стихи. 한 목소리로 읽겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. 그날 예수께서 집에서 나가서 바닷가에 가시매 큰 무리가 그에게 모여가지고 예수께서 배를 부르시고 모든 무리는 해변에 서 있더니 예수께서 여러 가지 Когда он сел, он упал на дороге. 굽는 자가 불러 나가세 Но упал на места, которые 와서 먹으시고 너라나 많이 даже 내가 упал в 가시들 위에 떨어짐에 가시가 박혀서 힘을 막았고 너라는 조금 땅에 떨어짐에 어떤 것은 100배 어떤 것은 60배 어떤 것은 30배 결실을 하였느니라. 귀 있는 자는 들으라 하십니다. 아멘. 오늘 말씀의 제목은 말씀 받는 축복을 누려라. Сегодняшняя тема проповеди: наслаждайтесь благословением, то, что вы получаете Слово Божье. 말씀 받는 축복을 누리는 시간 되시게 예수님으로 Я знаю, что это было 축복합니다. время, когда вы могли наслаждаться тем, что сейчас вы можете получать Слово. 우리 먼저 하나님께 최고의 영광의 박수 돌리겠습니다. Давайте сначала воздадим Господу Богу всю славу. 박수 하나님께 영광이 드리기가 싫습니까? Не хотите похлопать Господу Богу, не хотите воздавать Ему славу? 2012년도 또한 마지막 주를 이곳에 앉게 하시고 오늘도 말씀 듣게 하신 하나님께 영광의 박수 돌리겠습니다. Давайте дадим Господу Богу славу за то, что Он хранил в течение 2012 года и сегодня привел на эти места. 자, 2012년도 마지막 주일입니다. И сегодня последнее воскресенье 2012 года. 특별히 여러분 2012년도 여러분에게 가장 기억 남은 일이 무엇입니까? Подумайте, пожалуйста, в течение 2012 года, какое было самое важное событие в вашей жизни, которое оставило след? 여러분은 그 말씀 들으면서 방금 여러분의 뇌에 스쳐간 가장 기억 남은 것이 무엇입니까? Подумайте, что явилось самым важным в 2012 году для вас? 어떤 일은 건강의 응답도 받았을 것입니다. Есть люди, которые получили ответы на свое здоровье. 또 어떤 일은 자녀의 출생의 응답도 받았을 Есть 것입니다. люди, которые в этом году родили новых детей. 또 어떤 일은 물질의 응답도 받았을 Есть те, 것입니다. которые получили финансовое благословение бизнеса. 그리고 어떤 일은 새로운 사업의 시작의 문이 열리는 응답도 받았을 것입니다. Есть те, у которых открылись двери нового бизнеса. 여러 가지가 있을 수 있습니다. Очень много у нас, что вы с нами получили в этом году. 그런데 진정으로 나에게 가장 중요한 것이 무엇인가 확인하는 시간 되시기를 Но 예수님. я желаю, чтобы это было время, когда вы на самом деле могли подумать, что же самое важное для меня было в этом году. 모든 부모가 자식을 사랑합니다. Естественно, что все родители любят своих детей. 그렇죠? Также. 그러듯이 하나님의 마음과 그 말씀은 인간을 향한 영원하고 완전한 사랑입니다. Но Божья любовь относительно людей к людям, она намного величественнее, и она вечная любовь. 그 증거가 바로 복음입니다. И это, свидетельство этого является Евангелие. 복음은 나를 사랑하신 하나님의 러브레터여 하나님의 마음입니다. Потому что Евангелие это есть любовь Бога к нам. 아멘. 하나님이 우리에게 주신 편지가 복음입니다. И счастливое письмо это письмо, которое Бог говорит 또 нам. 하나님의 마음을 우리에게 보여주신 게 복음입니다. И Господь показывает свою душу нам. 민수기 6장 24절 26절에 보면 이런 말씀이 있습니다. Числа 6, 24, 26 есть такие слова. 여호와는 너에게 복을 주시고 너를 지키시기를 원하며 Написано, что Господь желает хранить тебя и давать тебе благословение. 여호와는 그의 얼굴을 너에게 비치사 은혜 베푸시기를 원하며 Написано, что Он желает, чтобы слава Его явилась над тобой. 여호와는 그 얼굴을 내게로 향하드사 평강 주시기를 원하며 Написано, что и слава Его явится, и обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир и покой. 아멘. 여호와 하나님께서 우리를 복 주시기를 원하시고 지키시기를 원하십니다. Написано, что Господь желает благословлять и давать нам благословение и хранить нас. 여호와 하나님께서 우리에게 은혜를 베푸시기를 원하십니다. Он желает изливать на свою благодать. 특별히 하나님께서 그 얼굴을 드셔 우리에게 평강을 주시기를 И 원하십니다. также написано, что Он да обратит Господь лицо свое и даст тебе мир и покой. 아멘. 오늘 그것만 찾아 누리는 시간 되시기를 예수님으로 И мне Иисус 축원드립니다. Христа благословляет, чтобы вы нашли это время в своей жизни, чтобы вы нашли это благословение, могли наслаждаться. 아멘. 그리고 요한일서 4장 9절에서 11절 보면 또 이런 말씀이 있습니다. 1-4 глава 9-11. 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었으니 하나님이 자기의 독생자를 세상에 보내시면 그로 말미암아 우리를 살리려 하심이라.
Там написано, что ибо так возлюбил Бог мир, что, доказывая свою любовь людям, послал своего Сына Единородного. Для того, чтобы всякий 하나님께서 верующий 자기의 спасся. 독생자를 우리에게 보내주신 것은 우리를 살리기 위함이라고 했습니다. Написано, что Он послал своего Сына Единородного для того, чтобы нас спасти. 사랑은 여기 있으니 우리가 하나님의 사랑하는 것이 아니고 하나님이 우리를 사랑한다고 이야기하십니다. И здесь говорится о том, что это не мы возлюбили Бога, это Бог возлюбил нас, и Бог любит нас. 그래서 그 사랑을 위해서 화목제물로 직접 우리를 구원해 주신 거예요. И поэтому, доказывая эту любовь, Он спас нас. 그래서 사랑하는 자들아, 하나님이 이와 같이 우리를 사랑한 즉 우리도 서로 사랑하는 것이 И 마땅하다. поэтому написано в Библии, возлюбленные, поэтому как Бог возлюбил вас, так и вы любите друг друга. 아멘. 조금 전에 우리 찬양을 했습니다. Мы с вами сейчас пели в псалом. 아시는 분은 다 아시겠지만 은혜와 사랑의 찬양만 했습니다. Мы пели с вами псалом о благодати и о любви. 2012년도 여러분이 생각하시면서 정말 하나님의 은혜와 하나님의 사랑에 감사하시기 바랍니다. И поэтому, вспоминая свой прошлый 2012 год, мы желаем, чтобы вы могли благодарить Господа Бога за всю благодать. 아멘. 그것만 회복하시면 여러분은 승리합니다. Если вы сможете восстановить благодарность Богу, тогда вы будете иметь победу в своей жизни. 예수 그리스도는 우리가 해결할 수 없는 운명과 팔자의 문제, 죄와 저주의 문제, 지옥과 사단의 문제를 완전히 해결하셨어요. Потому что Он решил проблему нашего первородного греха и проклятия, то, что мы не смогли с вами решить в своей жизни. 그리고 친히 하나님 만나는 길을 И 열어주셨어요. открыл нам путь встречи с Богом. 이게 하나님의 언약입니다. Это есть Божий завет. 아멘. 아멘. 이 언약의 말씀을 받을 때 모든 문제가 해결되는 것입니다. Когда вы будете получать Божий завет, утверждаться в нем, тогда ваши проблемы будут решаться. 그래서 오늘 제목을 말씀 받는 축복을 누려라. И поэтому сегодняшняя тема проповеди «Наслаждайтесь благословением получения Слова 특별히 Божьего». 오늘 씨 뿌리는 비유가 나옵니다. И сегодня говорится здесь о том, что семена сеять на разную почву. 마태복음 13장 1절에서 58절에 보면 7가지 비유가 나옵니다. И во всей 13 главе, с 1 по последние стихи, здесь говорится о том, что 17 сравнений говорится. 그런데 그 중에서 지금 첫 번째 씨 뿌리는 비유를 И 말씀합니다. первое такое сравнение, первая такая притча, это о сеятеле, который вышел сеять семя. 이 비유를 통해서 하나님의 말씀을 아멘으로 받는 축복 누리시기를 예수님으로 И вас 축원드립니다. благословляю, чтобы действительно словом «Аминь» вы могли принимать это слово. 아멘. 아멘. Аминь. 첫 번째입니다. Первое. 하나님의 말씀을 믿으면 그것이 그대로 성취돼요. Если вы будете верить в Слово Божье, тогда оно свершится в вашей жизни. 여러분 성경의 말씀을 정말로 믿으면 모든 문제는 해결된 것입니다. Если вы верите в Слово Божье, тогда оно свершится в вашей жизни. 아멘. 하나님께서 우리를 저 애굽의 저주에서 건져내셨습니다. То, что Бог спас нас с Египта. 그것보다 더 중요한 것은 흑암의 권세에서 우리를 뽑아냈습니다. И еще самое главное, что Он спас нас от нашего родового проклятия. 그래서 가나안 땅으로 가는 것이 문제가 아닙니다. И поэтому важно было не то, что мы шли в Хананскую землю, 메시아를 보낼 가나안 땅으로 가는 것입니다. а мы идем в Хананскую землю, куда придет Мессия. 아멘. 아멘. 구약의 부분은 항상 메시아를 지도했습니다. И каждый раз, когда Он говорил об этом, знаете, говорил о Мессии. 오실 메시아를 이야기했습니다. Говорил о Мессии, который должен был 그 прийти. 메시아 그리스도가 이 땅에 오셔서 우리의 모든 문제를 해결했다고 말씀하십니다. Потому что решили все проблемы, поэтому мы его принимаем в свое сердце. 그것만 여러분이 믿고 받을 때 여러분의 과거, 현재, 미래 문제들은 완전히 해결될 것입니다. И поэтому, когда вы будете верить в это, когда вы будете принять его в свое сердце, все ваши проблемы прошлого, настоящего и будущего решатся. 아멘. 지금의 예수를 믿는 사람들이 보면 이상하게 말씀을 틀리게 자꾸 깨닫습니다. Если посмотреть на людей, которые веруют в Иисуса Христа, то очень странные люди, можно увидеть, что у них очень странная вера. 우리가 곡식이 생겨서 감사하다. Ну, 물론 맞습니다. И они говорят, у нас есть какие-то, допустим, какая-то прибыль, мы заработали, поэтому мы благодарны Богу. 그러면 불신자는 곡식이 없습니까? Тогда, получается, у неверующих людей нет никакого заработка, нет никакого прибытка. 그런 수준으로 깨달으면 아무런 가치를 깨달을 수 없어요. Если мы с вами будем говорить таким образом, тогда никакой ценности не будет в нашей с вами вере. 애굽에서 나왔다 이전에 다른 것이 있습니다. То есть есть то, что мы должны понять до того, как мы должны выйдем из Египта. 전 인류가 멸망받을 수밖에 없는 흑암에서 나왔다는 것입니다. Нужно понять, что мы уже освободились, самое главное, из сил тьмы и проклятия. 아멘. 전 인류를 살린 메시아 보낼 가나안 땅으로 간다는 것입니다. И самое главное, что мы идем не просто куда-то в Хананскую землю, а идем в землю, куда придет Мессия. 여기에 앉아 계신 여러분이 이것만 깨달으시면 됩니다. Достаточно вам это осознать. 아멘. 아멘. 메시아 그리스도.
Христос Мессия. 우리의 가정에 하나님의 나라가 임하도록만 기도하십니다. И нужно молиться, чтобы самое главное Царство Небесное снизошло в мою семью. 아멘. 오늘 여러분들이 오늘 예배 드리러 왔다는 수준으로 앉아 있으면 안 됩니다. Нельзя просто сидеть на этом месте и думать, что вот мы пришли на богослужение и все. 오늘 주일이니까 예배 드리러 왔다. 그래서 나는 여기 앉아 있다. 이 Сегодня 생각으로 воскресенье, 있으면 поэтому мы пришли на богослужение, поэтому я сижу здесь. Это совсем неправильно. 하나님이 없는 이 세상에 나를 하나님의 자녀로 불어서 이곳에 왔다고 생각합니다. Но нужно думать так, что Бог призвал меня на это место, Он сделал меня чадом Божьим, и поэтому привел на это место. 아멘. 멸망받을 줄 모르고 멸망받는 이 세상에서 나를 하나님의 언약의 백성으로 부르셨다. То, что этот мир имеет поражение и проклятие, но Он спас меня с этого проклятия и сделал меня чадом 그 Божьим. 언약을 붙잡고 내가 오늘 이곳에 왔다. И ухватившись за этот завет, поэтому я сегодня, как чадо Божий, пришел на это 그 место. 날 특별한 날 하나님의 구별된 날에 이곳에 와서 하나님께 영광을 드립니다. Потому что сегодня особенный день, когда Господь отделил для того, чтобы мы приходили и воздавали Ему всю славу. 아멘. 이걸 붙잡을 때 여러분의 모든 문제 해결받게 되어 있습니다. Когда вы ухватитесь за этот завет, все ваши проблемы будут решены. 그걸 붙잡고 내가 여기에 와서 지금 하나님 앞에 모든 영광을 돌린다. И поэтому, держа за этот завет, я пришел на это место для того, чтобы воздать всю славу Богу. 아멘. 이걸 깨닫는 자는 큰 축복을 받게 될 И 것입니다. те, которые понимают этот завет и держатся, они получат огромное благословение. 아멘. 여러분 자녀들이 여기 같이 예배드리고 있습니다. И ваши дети тоже вместе с вами сейчас несут богослужение. 여러분이 태어나자마자 무당집에 태어나는 사람들도 있습니다. Подумайте, есть такие дети, которые родились, допустим, в доме у шамана. 그런 아이들이 아니라 정말 복음 깨닫는 가정에서 태어나면 감사다. И поэтому будьте благодарны Богу за то, что ваши дети находятся в Евангелии, находятся на этом месте, а не где-то в другом месте. 아멘. 지난주에 유아세례 했습니다. На прошлой неделе у нас было крещение младенца. 그 부모가 안고 그 어린아이가 세례를 받는 그 모습을 보면 너무나 감사합니다. И когда мы смотрим на родителей супругов, допустим, уже женой, который держит маленького ребенка, получает крещение, это на самом деле очень прекрасное событие в жизни людей. 요즘 세계 보세요. 거의 아이들 90%가 정신의 문제에 붙잡혀 있어요. Если посмотреть на всех детей этого мира, то можно видеть, что дети уже рождаются с психическими проблемами. 거의 귀신의 문화 아래에서 태어나고 있습니다. И они уже рождаются в такой культуре, которая связана с бесами. 그런데 여러분의 자녀가 복음 안에 있다는 것이 얼마나 축복입니다. Но то, что ваши дети находятся в Евангелии, насколько это великое благословение. 그것만 여러분이 생각해도 감사해요. Даже если только вы об этом будете думать, у вас будет постоянно благодарное сердце. 아멘. 아멘. 여러분이 정말 감사가 안 나왔다면 구원을 못 받을 것이에요. Если на самом деле у вас нет благодарности, если вам даже не за что благодарить Бога, наверное, может быть, вы не получили спасения. 아멘. 정말 구원받은 이 자리에 내가 함께 하시면 감사해요. И поэтому благодарите Бога за то, что Бог призвал вас на это место и дал вам 특히 спасение. 우리 젊은 어린 청년들 정말 부모님께 감사하시기 바랍니다. Особенно молодые и дети, будьте благодарны своим родителям. 우리 부모님이 얼마만큼 훌륭하냐 그렇게 생각하니까 여러분들이 감사가 안 날 수 있어요. Когда мы думаем о своих родителях, вот насколько они великие, богатые, тогда как будто бы нету благодарности у нас родителей. 대통령도 못 가르쳐준 복음을 나에게 가르친 부모가 아래서 태어난 게 감사해요. Но то, что даже и президент не может учить своих детей, ваши родители дали вам Евангелие, это самое главное, поэтому будьте благодарны. 아멘. 아멘. 그 축복 오늘 회복하시기를 예수님으로 И мы 축원드립니다. Иисус Христа благословляем, чтобы сегодня вы могли восстановиться в этом благословении. 앞으로 지구상에는 많은 일들이 일어날 것입니다. И в будущем, конечно, в этом мире, во всем этом мире очень много будет различных событий. 지금도 여러분 뉴스상에 한번 봐보세요. 별남의 일들이 다 일어나고 Если 있어요. вы посмотрите, особенно не только казахстанские новости, а новости всего мира, то что только не происходит в этом 최근에는 мире. 미국에 또 총기 사건이 몇 건씩 Вы знаете, что 일어났어요. опять в Америке, да, застрелили, какой-то парень застрелил много людей. 무작정 어린애들을 넣고 난사했습니다. И особенно сейчас, в последнее время, убивают очень маленьких детей. 근데 그 친구가 분명히 이야기했어요. Но, несомненно, этот парень, который вам сказал, 혼자서 우울증에 잡혀 있는 것 같아요. и говорили, что он находился постоянно в депрессии. 결국 귀신 문화 아래서 태어난 그 자녀들이 어떤 일을 이룰지 모른다. Поэтому дети, которые уже рождены в этом проклятии, которые связаны с бесами, мы не можем даже предсказать, какие они будут совершать вот такие дела. 오늘 여러분들이 하나님의 말씀을 그대로 믿는 시간 되시길 예수님으로 И поэтому мы 축원합니다. именем Иисуса Христа благословляю, что вы могли правильно понимать Евангелие. 많은 일들이 일어나지만 저와 여러분은 거기에서 제외된 신분입니다. Вы должны понимать, что очень много событий будет в нашей жизни, но мы с вами уже победили грех, и мы спасены. 아멘. 많은 주의 백성들이 지금 방황하고 있습니다. Мы также знаем, что многие церквяные люди блуждают. 심지어 주의 종들도 방황하고 И даже 있습니다. рабы Божьи, даже пастора тоже блуждают. 그런데 우리는
하나님의 자녀로 부르심을 받았다. Но мы с вами получили призвание быть чадами. 특별히 임마누엘과 함께 하시는. И еще главное, что Бог пребывает с нами сейчас, Эммануил. 오늘도 그 축복을 주시기 위해서 하나님이 이곳에 불러주셨다는 И для 거예요. того, чтобы сегодня дать вам еще что-то благословение, Он призвал нас сегодня на эти 그 места. 말씀을 받기 위해서 내가 오늘 이곳에 앉아 있다는 거. И Бог призвал меня, чтобы я получил это благословение, чтобы услышал это 그 слово. 말씀을 그대로 믿을 때 여러분의 가정에 여러분의 자녀의 역사는 모든 응답의 사례가 물러가게 되죠. Если вы будете верить в Слово Божие, тогда это Слово будет совершаться в вашей жизни, и все силы тьмы проклятия будут разрушены в ваших семьях. 아멘. 우리의 내 자신의 내 모습을 내 꼬라지를 보면요, 그런 일을 할 수가 없습니다. Если мы сами посмотрим на себя, то, естественно, мы не сможем делать такие Божьи дела. 그런데 이렇게 연약해도 하나님이 불러서 세우셨다. Но Бог призвал и поставил нас на эти 특별히 места. 세계 복음을 할 수 있도록 우리를 부르셨다. И призвал нас ради того, чтобы мы совершали всемирную евангелизацию. 그 자체 하나만 또 여러분이 감사하시고. И поэтому хотя бы за это будьте благодарны Богу. 하나님이 이미 말씀대로 응답을 주시고 계세요. Потому что Бог уже по своему слову дает нам ответы. 아멘. 그 말씀만 붙잡는 시간 되시기를 예수님으로 И мне Иисус 축원합니다. благословлял, чтобы это было время, когда вы могли ухватиться за Его слово. 오늘 씨 뿌리는 비유가 나왔습니다. И сегодня говорится о том, что про семена, которые сеются в землю. 이 비유를 통해서 말씀을 어떻게 받는 축복이 있는지 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. И ухватитесь и, пожалуйста, поймите это слово, каким же образом Бог сравнивает Божье слово с этими семенами. 두 번째입니다. Второе. 하나님의 말씀을 어떻게 받아야 하는가. Как нужно принимать Слово Божье. 하나님의 말씀을 어떻게 받아야 되는가를 잘 설명했습니다. Здесь очень хорошо написано, как нужно принимать Слово. 그것도 예수님께서 직접 설명하셨습니다. И сам Иисус сказал об этом. 여러분은 어떻게 생각하십니까? А что вы думаете об этом? 저는 정치인과 교수들은 복음을 모르면 안 된다고 생각합니다. Я думаю, что даже если вы великие политики и великие ученые, но если вы не знаете Евангелие, ничто в вашей жизни 특별히 не 나라의 случится. 지도층은 더 복음을 알아야 한다고 Тем 생각합니다. более, если вы занимаете руководящие посты, или вы руководитель целой страны, или какой-то республики, то, естественно, вы должны знать 그 Евангелие. 지도층이 이 복음을 모르니까 그 나라의 저주가 임하는 것입니다. Потому что если руководитель страны не знает Евангелия, проклятие будет постоянно приходить в эту страну. 그래서 다른 방법이 없기 때문에 저와 여러분이 말씀 가지고 이 세상을 살리기에 기도를 И потому что нет другого способа, поэтому Господь дал нам Слово и призвал нас, чтобы через Слово мы оживотворяли этот мир. 이 말씀이 얼마나 중요하냐. Насколько важно это 그 Слово? 말씀은 그대로 되었다고 이야기했습니다. Написано, что это Слово совершается точно так же, как оно написано. 성경에 나오는 애굽, 바벨론, 아술론, 블렛, 애연 그대로 되어 있어요. И все, что было запророчествовано о Египте, о Вавилоне, о Василии, все это совершилось. 특별히 에베소 지에는 교회도 없습니다. Город Эфесов, там не было даже церкви. 에베소가 어디냐면요, 터키 한 지방입니다. Это какой-то маленький район в Турции. 아직도 교회가 없습니다. И сейчас там до сих пор нет церкви. 뭐라고 성경에 Что 이야기했습니까? написано в Библии? 촌대를 옮길 것이라고 그랬습니다. Там написано, что постоянно будут только передвижения, но не будет постоянства там. 그 말씀은 그대로 성취되어 있고 И это слово свершилось истинно сегодняшний 지금도 день. 살아서 그 말씀은 움직이고 있습니다. И сегодняшнее слово, о котором мы с вами говорим, оно живо и действует. 그래서 여러분이 하나님의 말씀을 언약으로 붙잡으시기 И 바랍니다. поэтому нужно, чтобы вы могли ухватиться за слово Божье, как это 특별히 сказано. 강단에서 6벌 말씀만 하는 데는 그 강단에 보면 모든 교인들이 계속 어려움을 당합니다. Если посмотреть, если пастора не говорят живого слова на проповедь, тогда, если посмотреть на церковь, то можно увидеть, что люди страдают духовными 여러분 проблемами. 한번 지켜보세요. Попробуйте посмотреть. 그 교회 강단에 자꾸 율법적인 이야기만 하는 교회가 있습니다. Есть церковь, которая говорит только о законах, что 그 성도들 보세요. 거의 다 율법에 묶여 있습니다. Тогда все прихожане не связаны с законом, который не был. 서로 싸우고 있습니다. Они постоянно ругаются, ссорятся друг с 한 другом. 태를 만들어 놓고 조금만 나오면 율법적으로 И 돼요. они сделали такие критерии, которые, если ты немножко выйдешь за эти критерии, то значит ты уже согрешил, ты уже грешник. 율법 복음은 율법의 완성이라고 했습니다. И поэтому говорится, что Евангелие, оно совершенно, оно свершило совершенно закон. 그 강단에서 복음을 말하는 교회는 붕이 되고 그 성도들이 평안을 찾는 И поэтому церковь, которая говорит о Евангелии, эти церкви возрождаются, эти церкви 이게 проповедуют. 무슨 말씀입니까? О чем это речь? 그 정도로 말씀이 중요하다는 Это 거죠. значит, насколько важно Слово Божье. 그러면 하나님의 말씀에 얼마만큼 능력이 있습니까? И потом, насколько оно имеет силу, Слово Божье. 창세기 1장 1절에서 13절에 보면 말씀으로 천지를 창조하셨다고 되어 있습니다. Бытие 1 глава с 1 по 13 написано, что Слово Божьим Бог сотворил всю вселенную. 아멘. 아멘. 하나님께서 이 천지를 창조하실 때 어떤 재료를 이용해서 천지를 만든 것이 아니라 Когда Бог творил эту вселенную, Он не творил из какого-то материала.
말씀으로. Словом Божьим. 아멘. 아멘. 하늘이 있으라고 해요. Он сказал, да будет небо, 땅이 있으라. да будет земля, 문창이 있으라. да будет пространство, 그래서 빛이 있으라. да будет свет. 이렇게 해서 하나님의 말씀으로 천지를 창조했어요. И вот так он говорил свое слово, и слово совершалось, и все это появлялось. 여러분이 그 말씀을 진정으로 믿으면은 여러분에게도 창조의 능력의 역사가 일어나게 되어 있어요. Если вы верите в Слово Божье, значит тогда, когда вы будете проглашать Слово, то вы тоже увидите такое действие Бога. 아멘. 저번에 한 비디오를 영상물을 하나 봤어요. На прошлый день мне пришло одно видео, я смотрела. 그 영상물은 자기의 생각이 이 우주를 끌어들인다고 이야기해요. И там говорилось о том, что нашими мыслями мы можем притянуть к себе Вселенную. 보면은 좀 일리는 있는 영상물이었습니다. Ну, такое видео, оно немножко имеет такой смысл. 여러분이 생각하는 대로 그 우주가 끌려온다. То есть, другими словами, то, что вы думаете, как вы думаете, вы своими мыслями можете там про энергию говорить, Вселенной, что вы можете притянуть ее к себе. 그렇다면 여러분이 어떤 생각을 해야겠어요? И поэтому, что тогда мы должны думать? Какие мысли должны мы иметь? 어떤 생각? Какие мысли мы должны иметь? 왜 그런 능력이 나타나냐? И почему появляется сила, что человек как будто бы влияет на Вселенную? 창세기 1장 27절에 보면 증거가 있어요. Если посмотреть Бытие 1:27, то вы увидите. 우리 인간을 하나님의 형상대로 창조했어요. Там написано, что Бог сотворил человека по образу Божьему. 하나님의 형상이 뭡니까? Что такое образ Божий? 여러분처럼 보이는 그 형상이 아니라 Это не тот образ, который сейчас мы видим. 창세기 2장 7절에 보니까요. Бытие 2:17. 그 흙으로 인간을 만들고 그 코에 생기를 부으니 생명이 되었다고 했어요. Бытие 2:7 написано: сотворил человека из праха земного и вдунул в него дыхание жизни, стал человек душой живой. 즉 우리 인간에게 하나님의 영혼이 임한 것입니다. И с того момента человек стал духовным существом, вечным существом. 그렇다면 하나님의 창조의 능력이 우리 안에 있다니. Это значит, что сила Бога Творца находится в человеке. 그래서 여러분의 생각이 그 우주를 끌어들인다는 의미가 И 많아요. поэтому значит, что человек, его разум, он влияет на эту вселенную. 다시 제가 그걸 다시 해석해서 말씀드리고 Если 싶다면 сказать немножко по-другому, с нашей точки 여러분이 зрения, 기도하는 대로 되어지게 другими 됩니다. словами, то, о чем вы молитесь, то вы и получаете. 아멘. 여러분이 하나님의 말씀을 믿고 기도하는 대로 여러분에게 창조의 능력이 일어나게 되어 있습니다. Если вы верите в Слово Божье и молитесь по Слову Божьему, тогда через ваши мысли, через вашу молитву будет приходить сила Бога Творца. 아멘. 그렇다면 여러분이 어떤 기도를 해야지? Тогда о чем мы должны 그러면 молиться? 여러분이 어떤 생각을 해야지? Что мы, о чем мы должны 그러면 여러분이 думать? 어떤 말을 해야지? И тогда какие слова мы должны говорить? 그대로 되어지를 믿으시기 바랍니다. Верьте, что все получится по вашим мыслям, по вашей молитве, по вашим Аминь. словам. 아멘. Аминь. 보통 사람들이 다 그런 거예요. Обычные люди, 특별히 우리 부모님들 가정에 있다가 자녀가 조금만 늦게 들어오면은 생각이 부정적인 생각을 해요. обычно взрослые люди, когда, допустим, есть дети уже где-то на работе, вот если ребенок опаздывает, то сразу у родителей появляются плохие мысли какие-то, отрицательные. 그렇죠? Так же. Да. 그게 우리 인간의 세계. Это есть привычки человеческие. 그래서 또 거기에 인본주의 모든 불신앙이 들어오면 И тут начинается 이제는 неверие, 사방으로 что-то 돼서 случилось, может быть, там авария, что-то такое, и тогда человек уже сам себя настолько накручивает. 그게 바로 불신앙. Это есть неверие. 그게 여러분의 부정적인 생각과 기도를 가지고 있어요. Это значит, что мы имеем отрицательные мысли. 여러분이 и 긍정적인 отрицательные. 힘을 가지시고. Поэтому имейте положительные, имейте силу положительных мыслей. 아멘. 아멘. 오늘 마태복음 13장 1절에서 9절을 보면은 언능 들을 때는 무슨 말인지 잘 모를 겁니다. Если с вами прочитать Матвея 13 глава 1-9 стихи, ну, как бы мы прочитали, не очень может быть и понятно, о чем это речь. 오늘 씨를 비유했습니다. Здесь говорится о семенах. 나무처럼 자랄 거라고 이야기했습니다. Здесь говорится, что если посеять хорошую почву, то как дерево оно вырастет. 여러분이 하나님의 말씀을 들을 때 잘 몰랐는데 그것이 씨를 뿌려져 나무가 되었다면 일어난다는 말씀입니다. Здесь написано другими словами, если посеять семена, и они примутся, они вырастут, то из этого маленького семени может пройти огромный дерево. 그런 차원에서 볼 때 여러분의 자녀가 복음 가진 교회에 와서 예배하고 있다는 것이 얼마나 큰 축복인지를 알아야 Если 합니다. посмотреть с этой точки зрения, тогда представьте, ваши дети пришли в церковь, и они вырастают, растут в этой церкви, то насколько огромное
благословения они получили. 여러분의 자녀가 복음 없는 교회에서 자라면은 싸움하는 교회 갔다면 어떻게 생각해요? Если бы ваши дети попали в другую церковь, где нету Евангелия, чему бы научились бы эти дети? Только закончиться и постоянно были бы в конфликтах. 일평생 방황하게 됩니다. И всю жизнь бы свою не блуждали. 그리고 여러분 그 자녀가 돌아올 때는 굉장히 문제를 안고 돌아옵니다. И поэтому, даже когда этот ребенок снова вернется уже в Евангелие, то через большие. 그거 하나만 봐도 큰 축복입니다. Даже хотя бы смотря на это, мы можем благодарить Бога. 그래서 오늘 이 Это огромное 시간에 благословение. 하나님의 말씀을 언약으로 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы это было время, когда вы могли ухватиться за слово, как 특별히 히브리서 4장 12절입니다. Евреи 4:12. 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있다고 그랬습니다. Написано, что Слово Божье живо и действенно. 아멘. 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있다고. Слово Божье живо и действенно. 더 중요한 말씀은 영혼, 심령, 골수를 쪼긴다고 돼요. Еще важнее написано, что оно разделяет вашу душу, дух, составы и мозги. 아멘. 심령, 영혼, 심령, 골수를 쪼긴다. Оно разделяет ваш дух, душу и тело, составы и мозги написано. 특별히 여러분 건강 안 좋으신 분 오늘 이 언약의 말씀 붙잡고 기도하시고. Если особенно вы имеете какие-то болезни, сегодня ухватитесь за это слово и молитесь. 요즘 사람들 건강하면 오만 짓을 다 합니다. И для того, чтобы быть сегодня здоровыми, что только не делать люди. 그 오만 짓 하지 마시고 Поэтому не нужно это все 이 делать. 말씀을 붙잡고 기도하시고. Нужно ухватиться за это слово. 하나님의 말씀은 분명히 골수까지 쪼긴다고 되어 있어요. Написано, что Слово Божие проникает, даже разделяет ваш дух, душу и ваши составы. И 무슨 мозги. 말입니까? Что это значит? 치료하신다는 겁니다. 여러분이 이 말씀을 받을 때 그대로 응답을 받게 돼 있어요. И когда вы будете принимать это слово, вы будете получить исцеление. 요한복음 1장 14절에는 말씀이 육신이 되었다고 그랬습니다. А Иоанна 1:14 написано, что и слово стало плотью. 하나님이 사람의 몸을 입고 오셨다면 얼마나 중요한지 하나님이 곧 하나님의 말씀을 이룬 것입니다. Насколько было важно, чтобы Бог пришел во плоти человеческой, поэтому и слово стало плотью, и оно свершилось на этой земле. 아멘. 말씀이 육신이 돼요. Слово стало плотью. 아멘. 이 말씀, 하나님의 말씀이 지금 여러분 안에 있음을 언약으로 붙잡으시고. Держите за это, что это слово сейчас находится в вас. 여러분 잘 알다시피 윌리스라는 사람이 있습니다. 윌리스는 성경의 틀린 부분을 찾으려고 굉장히 연구를 많이 했습니다. Человек, который изучал Библию, который пытался найти в Библии неправильные слова. 그 윌리스가 쓴 대표적인 작품이 있잖아요. И есть книга, которую он написал. 그게 변화잖아. Знаменитая книга, где он описывает про Христа. Но не в прямом смысле. 그 변화를 자기가 쓰기 전에는 이 성경의 틀린 부분을 찾기 위해서 연구를 했다가 Сначала он изучал Библию для того, чтобы написать... Как? По-моему, да. Он изучал Библию для того, чтобы найти неправильные, ну что-то неправильное в Библии, выискать. Это он изучал поэтому Библию. 그 말씀에 감동되어 변화를 작품을. Но и в конце концов он настолько сам уверовал в это слово, что написал эту книгу, в которой, наоборот, говорилось об Христе. 볼티언이라는 학자는 이렇게 이야기했습니다. Знаменитый, как его зовут? 볼티언. Болтин. 그가 성경의 앞뒤가 안 맞다고 이야기했어요. Он говорил, что Библия не совпадает, то, что написано в 그러면서 начале. 50년 안에는 이 성경이 없어질 거라고 이야기했어요. Он говорит, что через 50 лет эта книга исчезнет. 그런데 50년이 지나고 난 뒤에 200개 나라의 말씀으로 Но 번역했어요. через 전 50 세계. лет еще эта книга Библия была переведена на 200 языков и распространена по всему миру. 구원을 못 받은 사람이 성경을 보면 이해가 안 되는 말들도 있어요. Люди, которые не знают, что такое спасение, поэтому они не могут понять это. 앞뒤가 안 맞다고 이야기도 할 수 И 있습니다. они говорят, что Библия, в ней нету, она не совпадает, она не соответствует. 그러나 구원받은 사람이 하나님의 말씀을 보면 이것이 정답이라고 Но 알고 люди, 있습니다. которые получили спасение, читая Библию, они находят ответ в ней. 그래서 시편 1편에 이야기합니다. Поэтому в самом 11. 시냇가에 심은 나무처럼 말씀을 바로 받으면 자라나게 되니까. Поэтому написано, что блажен человек, который находится в Слове Божьем, он как дерево, которое посажено при потоках вод. 저와 여러분과 여러분의 자녀들이 하나님의 말씀을 복음을 바로 받는 것이 나무 자라듯이 계속 자라게 되는 것입니다. И поэтому вы и ваши дети, те, которые находятся в Евангелии, постоянно они будут находиться как дерево, посажено при потоках вод. 은혜 속에서 하나님의 말씀을 받으시기 바랍니다. Поэтому важно, чтобы вы имели благодать. 하나님의 말씀을 집중하여 영혼 속에 심어넣기 И для того, 바랍니다. чтобы вы могли постоянно укореняться в этом слове. 왔다 갔다 하면서 듣지 마시고 Чтобы не просто так ходили от раза от раза. 신앙생활 특별히 오래 하신 분들 정말 하나님의 말씀을 언약으로 붙잡으시기 바랍니다. Особенно те, которые ходят уже давно в церковь, чтобы могли ухватиться за завет. 오늘 하나님의 말씀이 역사하는데 이 말씀을 방해하는 것들을 예수님이 이야기했습니다.
И сегодня говорится о том, что мы проповедуем Слово Божие, но есть те, которые нам препятствуют. 그게 길갓밭입니다. И здесь говорится, что эти семена, которые как посеяны на недобрую почву. 어떤 사람이 씨를 뿌렸는데 길가에 뿌려졌습니다. Допустим, один человек посеял семя, оно упало на придороге. 근데 어떻게 됐습니까? Что стало с этим 새가 семенем? 물어갔습니다. Написано, что прилетели птицы и склевали. 그 새를 어디에 비유했습니까? Что это значит, что птицы 사탄에 прилетели? 비유했습니다. Значит, сатана пришел и своровал это слово. 여러분 정말 말씀을 놓칠 때 사탄이 그 말씀을 집어가는 거 Это 알죠? значит, что когда мы упускаем слово, сатана ворует его у нас. 여러분 하나님의 말씀을 제대로 붙잡지 못하면 금방 여러분의 마음과 생각이 뺏기게 됩니다. Как если мы не сможем ухватиться за слово, то мы тоже ощущаем, что сатана ворует это слово, и в душе остается только пустота. 그래서 И поэтому, 빌립보서 4장 6절에 7절에 이야기하잖아요. когда Филиппийцам 4, 6, 7 여러분의 마음과 생각을 지키시라. написано, что если вы будете молиться Господу Богу, Он будет хранить ваше сердце, ваши мысли. 아멘. 여러분의 마음과 생각이 뺏기버리면 말씀을 들을 수 없다니까요. Если ваше сердце будет постоянно наполнено чем-то другим, тогда вы не сможете принимать слово. 그래서 말씀 받기 전에 여러분이 오셔서 기도에 И 집중해요. поэтому для того, как вы будете слушать слово, когда вы приходите, вы должны начать молиться. 일주일에 한 번 만나서 반가울 수도 있겠지만 Конечно, вы встречаетесь друг с другом раз в неделю, вы можете радостно встретиться, но важно, что вы пришли на эти места. и 내 начали 마음과 молиться. 생각을 지켜주시오. Господь, храни мое сердце и мои 내 мысли. 말씀이 좋은 밭이 되게, 내 마음의 밭이 좋은 밭이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы сейчас мое сердце, моя душа стала хорошей почвой для получения слова. 아멘. 교만하지 말고 좋은 땅으로서 그 말씀을 받을 수 있도록 하옵소서. Благослови, чтобы моя душа не была горда, чтобы она могла получать как добрая почва слова. 그게 안 되어지니까 자꾸 빼앗기잖아요. Из-за того, что это не получается, сатана ворует ваше слово. 아멘. 여러분 정말 이 말씀을 언약으로 붙잡고 좋은 땅의 의미를 찾아내시기 바랍니다. И поэтому, держась это слово, я желаю, чтобы вы могли найти смысл. Что значит хорошая, добрая земля? 그 다음에 돌밭이 나옵니다. Здесь говорится также каменистое место. 말하자면 뿌리를 내릴 수가 없는 것이죠. То есть это место, где слово не может укорениться. 하나님의 말씀을 제대로 받았는데 교만해서 그 말씀이 뿌리를 내리지 못합니다. Вы вроде бы слушаете Слово Божие, но из-за того, что вы не укореняетесь в нем, то есть вы не укрепляетесь в этом слове. 그러면 어떻게 됩니까? Это что происходит? 밑에는 전부 돌이 있으니까 그 뿌리를 내리지 못하고 거기에 해가 비치니까 말라버려요. Написано из-за того, что земля каменистая, корни не могут укорениться глубоко в землю, поэтому когда светит солнце, эти растения засыхают. 태양은 모든 생명의 근원인데도 불구하고 마르게 하는 능력이 있어요. И здесь говорится о том, что солнце, да? Солнце нужно всему живому на этой земле, но написано такое сравнение, что когда нет корня, тогда солнце, оно убивает. 여러분이 하나님의 말씀을 제대로 받지 못하니까 그 말씀이 독이 되는 거죠. Из-за того, что люди не могут понять правильно слово, тогда оно становится ядом для 그건 их жизни. 굉장히 중요한 말씀입니다. Это очень важный смысл. 정말 말씀이 좋은 밭에 뿌리 내리는 축복 누리시기를 예수님으로 축원드립니다. Иисус благословляет, чтобы вы были как добрая земля, которая получает слово. 아멘. 또한 가시밭 이야기가 나옵니다. Здесь также говорится в термине. 가시밭에 뿌렸는데 씨가 났기는 났는데 가시에 눌려서 자라지 Вроде бы 못합니다. посеяли, вроде бы вышли корни, они произошли, но вышли тень и заглушили эти семена. 이건 뭔지 Что это 아십니까? значит? 내가 이걸 해야 될 것이냐 저걸 해야 될 것이냐 세상 염려 여러 가지 쌓여 있어 죽는 것하고 마찬가지. Значит, что человек вроде приходит, слушает Слово Божие, но заботы этого мира, они поглощают его. И у него самое главное, что же ему делать, как ему решить свои проблемы, поэтому он теряет это слово. 여러분 우리가 알면 무엇을 얼마나 알겠습니까? Если мы даже сами что-то знаем, что-то умеем, насколько мы можем это хорошо делать, насколько мы умеем. 우리의 복잡한 생각을 가지고 있으니까 말씀이 자라지 않습니다. Из-за того, что в нашей голове столько много суеты, столько много ненужных мыслей, поэтому слово не может укорениться и остаться. 저와 여러분이 세상 경험이 얼마나 있는지 모르지만 Может быть, вы на самом деле имеете множество 그 опыта, 세상 например. 경험을 붙잡고 있으니 말씀이 자라지 못하고 Но из-за того, что люди держатся за этот мир, за мысли этого мира, поэтому в них не входит Слово Божье. 그러면 이 말은 공부하지 말라는 말이냐? То есть не о том речь, чтобы вы не учились в этом мире. 그 말은 아니다. Не об этом речь. 세상 경험이 없어야 된다는 말이냐? 그 말은 И не о том, 아니다. что нам не нужен опыт этого мира. 우리가 가지고 있는 것, 우리가 하나님의 말씀을 못 깨닫게 죽게 하는 거란 걸 아시라는 А 거예요. важно, чтобы вы знали, что суета этого мира, она делает так, чтобы вы теряли Слово, чтобы вы 그래서 были без Слова. 우리의 기준, 수준, 생각 다 내려놓으시기 바랍니다. И поэтому свои мысли, свой стандарт, свой критерий, это все нужно оставить. 그리고 8절에 보니까 좋은 땅에 씨를 뿌렸다고 И 했어요. написано в 8 стихе, и упало семя в добрую 100배, землю. 60배, 30배 열매를 И 맺는 тогда оно 거예요. производит плод в 30, 60 и 100 крат. 그 당시의 표현이 100배, 60배, 30배입니다. И это говорится о сравнении, какое слово дает благословение. 다시 이야기 말씀드리면
수십만 배 열매를 맺는 것입니다. Другими словами, одно слово, за которое вы ухватите, оно даст вам сотни тысячекратное благословение. 여러분이 이 말씀을 붙잡는 시간, 여러분에게 큰 열매가 맺어지게 Как 됩니다. только вы ухватитесь за это слово, написано, что вы будете иметь огромные плоды. 아멘. Аминь. 여러분 당장 열매가 안 나도 괜찮습니다. Даже если, может быть, в вашей жизни еще нет никаких плодов, 열매는 맺어지게 되어 있습니다. важно, что обязательно эти плоды будут в вашей жизни. 여러분 우리가 전도하러 가시면은 가시밭, 기립밭, 독밭 많이 있을 것입니다. Когда мы с вами ходим на проповедование, мы встречаем такую землю, 그러나- добрую землю, тернистую землю, каменистую и так далее. 그러나 그 말씀만 받으시면 역사가 일어나게 되어 Но 있습니다. как только люди получают слово, через это Бог начинает действовать. 오늘 여기 보니까 9절에 귀 있는 자는 들으라고. И 9 стих. Кто имеет уши слышать, да, слышит. 우리는 귀가 다 있습니다. У нас же у всех есть уши. 그런 귀를 이야기하는 게 Но 아니라 говорится не о наших ушах. 말씀을 들을 수 있는 영적인 귀가 이야기를 예수님으로 Говорится не о наших физических ушах, которые мы имеем, говорится о духовных ушах, которые могли бы услышать Слово Божье. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 어떻게 해야 은혜를 받을 수 있는가? Как мы можем получить благодать? 그러면 저와 여러분이 어떻게 해야 제대로 은혜를 받을 수 있습니까? Как мы можем получить благодать? 첫째입니다. Первое. 여러분 바리새인들은 말씀을 아무리 들어도 안 됩니다. Фарисеи, как бы не слушали Слово, они не получали благодать. 아무리 듣고 연구를 해도 안 됩니다. И что бы они ни делали, не изучали, они не получали благодать. 그래서 첫째로 하나님의 자녀야 합니다. Поэтому нужно сначала стать чадом Божьим. 하나님의 자녀가 되면 하나님의 말씀은 굉장히 유익이 될 것입니다. Если вы станете чадом Божьим, тогда вы поймете, что Слово Божье для вас все. 아멘. 여러분 노예가 아무리 훌륭해도 노예입니다. Какой бы раб ни был великим, он все равно остается рабом. 자녀는 아무리 모자라도 자녀입니다. Какой бы ребенок он ни был, и какой бы чадо не было бы плохим или хорошим, все равно остается с ребенком своего отца. 우리는 하나님의 자녀입니다. Мы с вами дети Божьи. 아멘. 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 졸리시더라도 조금만 참으세요. Несколько человек не засыпают, поэтому чуть-чуть потерпите. 마지막 주 하나님께 영광 돌리다고 생각하시고 И думайте, что последняя неделя 2019 말씀 года 받는 дайте Богу 축복을 всю 누리시기 славу. 바랍니다. Старайтесь благословить того, что вы даете Богу славу. 여러분은 하나님의 자녀입니다. Вы чадо Божье. 아멘. 이시라스. Вы, я чадо Божье. 야, 찬양 Божий. 아무리 부족하고 언약해도 여러분은 하나님의 자녀입니다. Даже если мы с вами слабы, у нас много недостатков, но мы все равно с вами чадо Божье. 아멘. 여러분 혹시 집에 강아지 키우신 분 계십니까? Есть у кого-нибудь дома собачка? 그거 아무리 귀해도 자녀가 아닙니다. Какая бы она ни была хорошенькая, она все равно не ваш ребенок. 그게 아무리 똑똑해도 예배는 안 И какая бы она ни 됩니다. была умная, она не может нести богослужение Богу. 아멘. 무슨 말씀인지 아시겠습니까? Понимаете, что я хочу сказать? 우리가 언약하고 부족하더라도 우리는 하나님의 자녀. Даже если мы с вами слабы, даже если мы с вами не образованы, но мы все равно стали чадом Божьим. 그래서 자녀하고 종하고는 И 다릅니다. поэтому большая разница между чадом Божьим и рабом. 여러분이 하나님의 자녀가 맞다면 하나님의 말씀이 깨달아 지게 될 것입니다. Если вы на самом деле ищете того, что Бог будет давать вам понимание. 여러분이 하나님의 자녀에 대한 확신을 붙잡으시고 Поэтому имейте уверенность в том, что вы чадо Божье. 아멘. 아멘. 여러분이 하나님의 자녀의 확신을 붙잡게 되면 그 말씀이 이해되게 되어 Если вы ухватитесь за завет, что вы чадо Божье, тогда вам будет приходить понимание. 다시 말씀드립니다. 여러분이 하나님의 자녀라는 신분만 붙잡고 있으면 여러분의 배경에 하늘 나라가 임하게 되어 Если 있습니다. только вы ухватитесь за то, что вы чадо Божье, тогда вы увидите, что Божий престол и Божья поддержка прибавились к вам. 아멘. 그렇다면 여러분이 제대로 깨닫기만 하시면 됩니다. И поэтому вам нужно будет правильно 그 다음에 понять. 세 번째로 뭡니까? 여러분이 예배와 성령의 역사를 중요하게 생각하시면 됩니다. Важно понимать, важно осознать важность богослужения. 성령의 역사를 믿는다면 예배는 굉장히 중요한 것입니다. Если вы понимаете и вы верите в действие Духа Святого, то важно понять важность богослужения. 성령의 역사를 실제로 믿지 않기 때문에 예배가 걸리는 것입니다. Из-за того, что люди не верят в действие Духа Святого, поэтому они не понимают важность богослужения. 저 아이들이 무슨 말을 알아듣겠냐 이렇게 생각하시면 안 됩니다. И думают, вот эти маленькие дети, разве они что-то могут понять на богослужении? 저희 아이들에게 성령의 역사가 임한다면 저들에게는 하나님의 말씀이 들어가게 돼 있어요. Но люди просто не знают, что если на этого ребенка сюда действует Духа Святого, то ребенок все понимает. 그렇다면 악령의 역사를 안다면 성령의 역사가 뭔지 알게 됩니다. Если вы знаете, что на самом деле есть действие зла, тогда вы будете познать, что есть действие Духа Святого. 아멘. 어제 말씀을 전하러 가서 그 자녀에게 제가 사도행전 4장 18절 말씀을 И вчера мы передавали слово, сказали Деяния 4:18. 사도행전 4장 18절이 뭔지 아십니까? Знаете, какое Писание, какой стих написан Деяния 4:18? 마귀의 손. Это желание дьявола. 한번 찾아보세요. Попробуйте, пожалуйста, 사도행전 найдите, 4장 прочитайте 18절. Деяния 4:18.
마귀의 손이 무엇이냐 한번 봐보세요. Прочитайте, что является желанием дьявола. 한 목소리는 Деяние 4:18. Страница 134. И призвал их, приказал им отнюдь не говорить и не учить об имени Иисуса. Деяние 4:18. 다 못 찾았어요? Все нашли? Деяние 4:18. 다시 한번 읽겠습니다. Все вместе 3-4. И 그들은 призвал их, приказал им отнюдь не говорить и не учить об имени Иисуса. 마귀의 손. Это желание 다른 거 сатаны. 다 해라. Все, что хочешь, вы делаете. 이 세상 거 모든 거 다 해. Все делайте, что есть в этом мире. 그런데 한 가지. Только одного не делайте. 예수 이름으로 말하지도 말고 가르치다. Только одного не говорите и не учите об имени Иисуса. 자기 남자친구가 교회도 가지 말라고. И парень этой девушке запретил ей ходить в церковь. 그 남자친구가 세례도 받지 말라고. И сказал, чтобы она не получала крещение. 그래서 제가 이야기했어요. И потом, когда я сказала, 속지 말라. я сказала, не обманывайся. 마귀의 손이다. Это желание дьявола. 여러분 예수 이름 선포하시기 바랍니다. Поэтому провозглашайте имя Иисуса Христа. 아멘. 이것만 못하게 한다니까요. То есть он делал так, чтобы мы только это не могли 사도행전 4장 сделать. 12절에 뭐라고 했습니까? Деяние 4:12, что 다른 написано? 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 저라 인간에 다른 이름을 주신 바가 없느니라. Деяние 4:12 написано, что нет другого имени под небом данного человека, которым бы надлежало бы нам с вами спастись. 아멘. 여러분의 성령의 역사를 안다면 이 예배가 얼마나 중요한지 Если 알아요. вы знаете, что такое действие Духа Святого, тогда вы будете понимать, насколько важно это 여러분의 богослужение. 성령의 역사를 안다면 지금부터 그 말씀만 붙잡고 기도하시면 됩니다. Если вы знаете, что такое действие Духа Святого, тогда вам достаточно только ухватиться за слово и молиться. 여러 가지 일도 많이 해야겠지만 여러분의 말씀만 붙잡고 기도하시기 바랍니다. Конечно, есть много, что мы должны делать в этом мире, но самое главное, ухватитесь за слово и молитесь. 아멘. 여러분이 축복을 10,000번을 받는 것보다는 하나님이 한 번 한다고만 생각하시면 됩니다. Даже если чем вы 100 лет что-то будете сами получить какие-то благословения, достаточно, чтобы одну секунду Бог действовал в вашем жизни. 어떤 축복을 10,000배를 받았는지 모르지만은 Даже, может быть, вы имеете огромные какие-то 하나님이 благословения. 한 번만 여러분에게 축복하시면 다 끝납니다. Если бы хотя бы один раз благословит вас, все проблемы закончатся. 아멘. 세상 인구 지금 한 70억 인구 된다고 하죠. Сейчас говорится о том, что на Земле живут примерно 7 миллиардов. 그 70억 인구가 다 머리를 쓰는 것보다 하나님의 1초만 축복해도 그 축복이 더 크게 돼 있어요. Даже если эти 7 миллиардов будут что-то придумывать, использовать свои мозги, свою голову, свой ум, достаточно того, чтобы Господь одну долю секунды действовал в вашей жизни, и вы получите все. 아멘. 아멘. 그래서 주일날 다른 거 하지 말고 말씀 붙잡고 기도하시고. И поэтому ничего не нужно делать за своей другой, держаться за слово. 지금 말씀 들으면서 또 기도하시기 바랍니다. И вы слышите слово, поэтому также продолжайте 그리고 молиться. 마지막으로 현장에 나가서 그 말씀만 확인하시기 바랍니다. И последнее, выходя на местодействие, проверяйте слово. 그러면 여러분 승리하게 되어 Тогда 있습니다. вы будете иметь победу. 반드시 하나님의 말씀하고 현장하고 맞다 안 맞다 이전에 그 말씀만 확인하시기 То 바랍니다. есть для того, как вы будете кому-то проповедовать, вы проверьте, на самом ли деле верно это слово. 여러분 신앙생활하는 거 굉장히 쉽습니다. На самом деле очень легко 그 вести 말씀이 жизнь. 맞냐 안 맞냐가 중요한 게 아니라 Важно не то, что самое главное, 그 важно сделать 말씀을 слово. 붙잡고 현장에 가서 확인하시기 바랍니다. Ухватите за слово и идите на место действия и проверьте его. 내 사업체에 들어가서 그 말씀을 붙잡고 확인하시기 바랍니다. Допустим, если вы занимаетесь бизнесом, в вашем бизнесе проверьте это 그러면 слово. 그 사업체가 살아나게 되어 Вы увидите, 있습니다. что ваш бизнес оживотворится. 아멘. 사회생활이나 직장생활에 들어가서 여러분의 하나님의 말씀을 한번 확인만 하시면 됩니다. Или, допустим, в вашей жизни, вы на работе где-то или в бизнесе, или если вы работаете где-то на предприятии, проверьте Слово Божье. 아멘. 절대 속지 마시고 И поэтому не 그 하나님의 말씀이 이 사업체에 임한 것을 확인하시기 바랍니다. проверьте, снисходится Слово Божье в вашем. 말씀을 받고 여러분들이 기도할 때 그 응답이 하나씩 하나씩 이루어지게 되어 Когда 있습니다. получая Слово Божье, будете молиться одно за одним, ваши проблемы ответы будут приходить к вам. 아멘. 틀림없이 역사 일어나게 됩니다. Несомненно, Бог действует. 아멘. 아멘. 결론 내리겠습니다. Заключение. 모든 것에 감사하십니다. 아멘. Достаточно за все благодарить Бога. 특별히 2012년도 마지막 하나님 앞에 다 감사드립니다. Особенно за весь 2012 год благодарите Бога. 여러분이 여기 앉아 있는 것에 감사하십니다. 아멘. То есть за то, что вы находитесь здесь, на этих местах, благодарите Бога. 아멘. 이상한 사람들 많이 있어요 보면. Очень много странных 여러 가지 людей, 일도 많이 일어납니다. очень много событий в вашей жизни. 어떤 사람은 트럭이 다쳤는데 하나도 안 다쳤다고 감사하더라고요.
Есть такой человек, который говорит, вот попал в аварию, говорит, с грузовиком, и ничего не случилось. 그러면서 ничего не помогло. 기적이라고 Но 이야기합니다. то это такие чудеса, это 나는 такое 그 чудо. 사람들한테 이야기하고 А 싶습니다. мне хочется сказать этому человеку, 나는 더 큰 기적이 일어났다. что в моей жизни намного больше 왜냐? чуда. 그 트럭이 나한테 들어닥치도 않으면 더 큰 기적이다. То, что со мной ничего не случилось, то, что я вообще не попала ни в какую аварию, вот это и есть чудо. 자꾸 우리는 감사할 내용이 이상합니다. Наша с вами благодарность очень странная. 실컷 두둑게 맞고 감사합니다. Когда мы что-то случается, там и у кого-то что-то случилось, у нас нет, тогда мы благодарим 여러분 Бога. 두들겨 맞지 마시고 감사하시기 Когда 바랍니다. Бог нас наказывает, мы говорим, ой, спасибо, нас чему-то учит и говорим, спасибо. Но не надо, чтобы Он наказывал, надо получать какие-то наказания, надо быть просто благодарным за все. 어떤 부자 간의 대화 내용이 이런 내용이 있습니다. Кстати, был такой разговор между двумя людьми. 그 아들이 아빠한테 이야기했답니다. И сын говорит своему папе. 아빠 나는 지난주에 정말 죽을 고비에서 살아났다. Папа, представляешь, когда в прошлой неделе было такое событие, что я чуть не умер. 큰 사고가 났는데 난 거기서 살아났다. Была такая огромная авария, 하나님의 но я 은혜로 감사하다. и Божьей благодатью я вообще даже не пострадал, я так благодарен Богу за это. 그러니까 그 아버지가 아들한테 이야기했답니다. Где папа говорит сыну, 나는 더 큰 감사가 있어. а у меня еще больше благодарность Богу. 그게 그 아들이 이야기했답니까? Тогда сын спрашивает, а что случилось? 아버지는 나보다 더 큰 사고가 Ты тоже 일어났어. попал в аварию, такую же большую, как и я? 그때 아버지가 И 이야기했어. отец ему говорит, 아니, 예. 나는 사고도 일어나지 않고 지금 여기 있으니까 감사해. я благодарен Богу за то, что никакой аварии в моей жизни не было, ничего не произошло. 여러분 자꾸 감사의 조건을 이상하게 쳤습니다. Но люди думают, что когда что-то случается хорошее, тогда благодарен 여러분 자꾸 Богу. 은혜를 이상한 데서 И 쳤습니다. люди немножко неправильно понимают, что такое благодать Божья. 오늘도 이곳에 앉아 있는 은혜에 감사하십시오. За то, что вы сегодня сидите на этих местах, благодарите 아멘. Бога. 뭘 얻어 맞고 나서 감사하지 마시고 Не нужно, чтобы где-то нас побили, там что-то у нас случилось, такое большое горе или счастье, и за это благодарить. 2012년도 무사히 마치고 오늘도 하나님 앞에 예배드리게 하시니 И 2012 год мы благополучно завершили, Бог хранил, привел вместе с нами. Сегодня мы провели последнее богослужение, мы благодарим Бога за это. 아멘. 특별히 저 한국에서 여기까지 오셔서 사보신 여러분 감사하십시오. Особенно те, которые приехали из далекой Южной Кореи, здесь и сейчас занимаются работой, здесь занимаются бизнесом. 아멘. 아멘. 또 여기 계신 분들 정말 무사히 2012년도 보내게 하시면 И 감사해요. те, которые сегодня просто живут здесь в Казахстане, которые прожили 2012 год и с нами пребывал Бог, поэтому благодарите за это Бога. 아멘. 아멘. 정말 감사만 회복하시고 Остановите только благодарность. 우리 가정의 구원을 받게 하시면 감사. Благодарим за то, что спас всю нашу семью. 멸망의 시대가 왔는데 복음 가진 교회 와서 예배드리게 하면 감사. Благодарим за то, что прошли последние времена, но мы находимся в евангельской церкви. поэтому мы 특별히 이 знаем 시대에 Евангелие. 태어나게 하시면 감사다. Особенно благодарим за то, что мы родились именно в это. 여러분 혹시 바울 시대에 여러분 태어났으면 복음 증거하기 굉장히 Если вы 힘듭니다. родились в эпоху Павла, ой, было тяжело. тогда 그렇죠? проповедовать. 그런데 지금 시대에 너 태어나게 하시면 너무 Ну, благодарим Бога за то, что мы родились именно в эту эпоху. 여러분의 감사 조건을 많이 찾아내시고 И поэтому найдите все и много условий благодарности, за что благодарить Бога. 아멘. 아멘. 그래서 그 말씀만 받는 축복을 누리시기를 예수님으로 축원합니다. Наслаждайтесь благословением того, что Бог пребывает вместе с вами. 굉장히 쉽습니다. Потому что это великое. 너무나 어렵게 신앙생활하지 Не 마시고 нужно как-то сложно думать о верующей жизни. 그 하나님의 말씀을 그대로 믿기만 하면 성취되게 돼요. Если вы будете верить Слову Божьему, оно будет совершаться в вашей 그 жизни. 말씀을 아멘으로 받게 되면 응답받게 Если вы 돼요. говорите аминь, значит оно совершится в вашей жизни. 그 말씀을 붙잡고 입덕하면 은혜받게 되어 Если вы 있습니다. получаете Слово, принимаете благодать, тогда оно будет совершаться в вашей жизни. 여러분은 어마어마한 축복을 받아놓고도 여러분이 감사하지 못하기 때문에 다 놓치는 거예요. Потому что очень многие люди получили много благословений, но они не нашли это в своей жизни, и поэтому все упускают. 2013년도 이제 이틀 뒤면 오죠. И 2013 год уже придет через один день. Остался 그거 один. 놓고도 여러분이 И 기도하시면 также молитесь за 2013 год. 미리 감사로 기도하시오. И молитесь с благодарностью за 2013 год. 그래서 여러분한테 2013년도 기도 제목을 적어서 저한테 주라는 것입니다. И в этом, честно говоря, напишите те молитвы на следующий 그러면 год. 제가 단에서 계속 Я 기도하겠습니다. буду постоянно молиться за вас. 그래서 정말 감사가 회복되고 모든 응답을 받는 축복 누리시기를 Чтобы это было 예수님으로 время, когда мы 축원드립니다. восстановиться в благодарности и восстановиться все силы благословения. 아멘. 기도드리겠습니다. 하나님 아버지 은혜 감사합니다. Небесный
благодарим Тебя. 말씀을 받는 축복을 누리게 하심을 И 감사합니다. благодарим за то, что мы можем наслаждаться и получать 그 Твою 살아계신 милость. 하나님의 말씀을 언약으로 붙잡게 하심을 И 감사합니다. благодарим за то, что мы ухватили за Его 그 Слово. 말씀을 아멘으로 받고 응답받게 하옵소서. И благослови нам Господь, что мы могли держаться за Слово. 말씀을 듣지 못하면 모든 흑암의 세력이 무너지게 하시고 Чтобы все силы тьмы, которые препятствуют Слову Божьему, сейчас были поражены. 오늘도 그리스도 평강의 하나님의 우리의 마음과 생각을 И 지켜주시옵소서. сегодня, Господь, который дает мир и покой, храни наше сердце. 감사드리며 주 예수 그리스도 이름으로 Благодарность 기도드립니다. молимся во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘. 성령 받는 시간을 갖겠습니다. Время пожертвований.